Друзі, усім привіт. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Чемпіонаті України у сезоні 2016-2017 років. 26 листопада 2000... Прошу, 27 листопада, друзі, так, да. 27 листопада 2016 рік. Матч Чемпіонату України. Днепро, но Саби в дома на Днеприарене команда примає Шахтар Донецк. Пауло Фансеки 0-2. Шахтар Донецк перемогает. Дубль Витиковаленко. Принес команде с Донецка перемогу. Ну давайте, друзья, про все будем с вами говорить и по порядку. Днепро, Михайленко, головные тренер команды, стартового 11-ка. Андрей Лунин, ворота, Хадемюк, Сваток, Лопаренок, Влад, Кравченко, Лучкевич, Руслан Ротань, Политыла, Луньов, Кажушка. Это стартового 11-ка Днепро. Артем Довбик, Чебирко, Андерсон, Пико. Тришки пизднейший зявляется сегодня Днепрян, Ахтар Донецк. Главный тренер команды Паула Фансека. Андрей Пятов в воротах. Александр Кучер. Ярослав Ракицкий Висмаили, Ку... э, да, Смейли, по центральных захистниках. Исмаили Ку... Прошу Да, по флангах, Кучер Ракицкий по центральных захистниках. Тарас Степаненко. Фред Коваленко, Марлос, Тайсента Эдуарда. Це стартовал двадцатый одумецького шахтаря Деньгень Иван Ордец Табарячук. Трошки позже появляется у команды с Донецка, Д у одумецького шахтаря, по-видимому. Друзья, про сам футбол. Давайте говорить хороший матч, педиапечные полуфиналики завладели инициативой. Шахтар больше владел мячем. да, команда с Донецка больше атаковала, но команда с Днепро, да, команда с Днепра, Днепро намагалась команда диады на контратаках что проходила хорошие атаки, вот значит, 13 хвилин матча пригадывается спроба Витя Коваленко. До речи, Коваленко был один из неактивнейших футболистов, у Донецка у Марласа были моменты. Вообще, например, на 24-й хвилин матча был момент у Витя Коваленко. Заработал право на пенальти, Витя Коваленко! Заработал право на пенальти на 24-й хвилин матча, Витя Коваленко сбивает и судья назначает пенальти. Марлос! Марлас! Приходы до 11-метровой позначки. 24 матча матч. Кульминативный момент. Пенальти. Зарабыла команда с Донецка. Марлос против Андрея Лунина. Марлос. Брер Марлос. Марлос. Брер Марлос. Марлос. Разбегается Марлос. Марлос. Не забывай Марлос. Андрей Лунин парирует пенальти. Вид Марлоса. Андрей Лунин. Вгадав пенальти. Вгадав на к полюту мяча. Молодой украинский вратарь Андрей Лунин э, -э парире, пенальти вид Марлоса. Марлос-то пробил-то сильно в левый кут. И Андрей Лунин. Тут я тут Андрей. Вин парирует пенальти вид Марлоса. Вот Нески Шахтар продолжил втиснуть на ворота Супарнака. И да, Шахтар забыл в пенальти. Лев Кинси Команда с Донецка свого добьется. У нас забегал на 36-й хвилине матча. На левом фланге поднялся Ярослав Ракицкий, подача Ракицкого, Коваленко, гол! Виктор Коваленко, 36-й клубной Коваленко. После подачи Ярослава Ракицкого, переправляет мяч головой в сетку ворот, украинского вратаря Андрея Лунина и Пешацева, друзья. Видите Коваленко был абсолютно один. Спокину пробываю головой Витя Коваленко и забываю гол. На 36-й хвылне Витя Коваленко сбываю. И потом Донецкий Шатар узнает, что министр Дейтса Друзящегося и гол. Видно, дломил Днепрян. Потому что буквально 3 хвылны прошло. Эдуард, да. Эдуард на мяч перегублен. Марлос, Эдуард, Эдуард на передаче. Коваленко, Коваленко, Витя, удар, гол. 0-20 рагунок Витя Коваленко. 39 39-я хвилина. Витя Коваленко оформляет дубль за 3 хвилини. Фантастика. Витя Коваленко перекидає Андрея Лунина и забывает гол. Мара найдет... И Дорда, Шикарный пас вид Харлота. Витя Коваленко 1. Витя Коваленко забивает 0-2. 0-2 с ней рахунок на курс команды с Донецка. темп завершится. Статистика, первое, 67-33, владение мячем, друзья, 67-33, владение мячем. Тотальная перевага команды из Донецка. 1-13 по ударам, перевага Шахтаря. За ударами вплощено 1-5, перевага Шахтаря. 6-0 за кутовыми, перевага команды из Донецка. Команда из Донецка доминовала. Ну, а команда из Днепра да, Днепрянам. Было дуже важко под команды с Донецка. Другий тайм. Глобально ничего не изменится. Шахтар тисне, Шахтар наседая на ворота суперника. Шахтар хочет забывать еще, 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 еще. Правда, друзья. Правда, друзья. Шахтар хочет забывать еще, еще, еще.

Хороший момент история Шахтар. Даже ты не был Марус. Прогалился Гармат. Фреда. На 73-й матче Андрей Лунин, украинский вратар, продемонстрировал шикарнейшую реакцию. Гармат, ну дарвит бразильцы. Андрей Лунин показывает мастер-класс. Парирует по бразильца. Активный был Марлос, такой уж... Прям дуже активно пригадывает На двор пришел, на, двор пришел Марлос! И нанес хороший удар, але в руки Андрея Лунина пробыв Марлос. Вот прям еще стало вымалевывать уже на прикинце матча. Ну, я таких то голевых моментов вот не прям не было. Команда с Донецка абсолютно по делу промогая команду с Днепро. Шахтар Донецк 2, Днепр 0, Днепро Шахтар Донецк Шахтар Донецк перемагает. Ну, думаю, Львица Коваленко в первом тайме принес Донецкому штрипу. То Шахтар Донецк по делу перемагает. 18-5. Это подсумковая такая статистика ударов. Володин мячем не изменился. 67-33. Подсумковый контроль мяча за Донецком. Да? 18-5 по ударах. Провага Донецк. Донецка. 8-2 удара в площину провага Донецкого Шахтаря. Ну и за Ктулыми 9-3. 12 порушили правила Шахтаря. 9 у Днепро. Дорогие, жодную картку не было. 6 сейв сделал Андрей Лунин. 2 сейвы Андрея Пятого. неоднократно вступал в игру Андрей Лунин. Неоднократное спасение было украинского вратаря. Справді дуже важкий матч для Дніпря. Шедер по по делу, перемагає. Команда з Донецка контролювала перебіг подій. Команда з Донецка контролювала повністю данный матч. Ну и абсолютно по делу, Шахтар Донецку обіграє Дніпро 27 листопада -го 2016 року. Тож, друзі, пригадали ми данный матч. Матч чемпіонату України. Да, сезон 2000 сезон 2016, 2017, 27 листопада, 2016. Узи, то ж, да, 27 листопада, 2016 рік. Дніпро, Шахтар, Донецк, 02, Шахтар, Донецк, перемогая. Вам, друзья, вечер, у сердца Божия добра, ну, главное, бережите себя. Будьте счастливы. Да. Всем до побачення. Всем пока.